Друзья мои, большой-большой привет. Поливаемся, поливаемся. Немножечко ушло солнышко за тучку. И вообще солнышко ушло. Я открыла шторку, налила вот этой красоте горшочек до уровня вот этого. Видите? Вот смотрите. Уже больше не надо, потому что сейчас начнет вот отсюда литься. Моя красавица Леодора. Слушайте, ну действительно Леодора цветет, хотя ароматно, но не очень рясно. Так, все, я обещаю решиться срезать вот этот край цветоноса. Он не желтеет, но я все никак не доберусь до этого. Леодора, кстати, тут такая, барышня. И смотрите, девчонки и мальчишки, как она кайфует в этой посадке. Начался рост корней. Смотрите, как здорово. Обожаю эти моменты. Там крупная кора и живой мох. Вот я уже тут воды вот так налила. Думаю, может еще немножко подлить. Водичка у меня с реаниматором. В общем, с какой-то там класснючей добавкой. Так, эту я поливаю уже в третий заход. Но вот вижу, она так пьет много. Водички немного, надо еще доливать. Это моя красавица Майя. Такая вот, я вам часто ее показываю. Желтит бутон. Ну, знаете как, это уже доращивает она, конечно, свои краешки цветоносов, доращивает. У нее такая красивая губа, девчонки, гляньте. Видите, какая красненькая, яркая. Это еще зимние цветоносы. На этом цветоносе я обрезала остатки цветения. А вот смотрите, обнаружила, что так уже вырос. Я видела, что он есть, но обнаружила, что вырос уже как цветонос новый. Смотрите, он здесь вот идет. Он шел прям туда в окно. Пока он пластичный, я его вот этой лентой притянула. Не знаю, он, наверное, повернет туда вновь. Не знаю. Ну так вот водички я ставлю. Пусть пьет. Пусть пьет. А, это же я вам оставила водички у Леодора. Ой, это я еще не оставила ничего. Показывала Маю. Горшочек показала с Леодорой. Леодора в закрытой системе, а Майя вот в таком горшочке, который называется бусинка. Слушайте, я развела литр, и вот буквально на 1, 2, 3, 4 вазона здесь я тоже поливаю. Здесь вообще надо поливать, потому что вот такие вот красивые 2 ответвления идут. Здесь надо прям вообще. Видите, чипсы сверху, и влага держится подольше. Мне так показалось. И верхние корни не пересыхают. Тут еще даже листик растет. А кто это? Это, по-моему, Golden Leo. Кажется, он. Я забываю. Я их вечно переставляю и забываю. Еще я полила здесь вот этого красавца. Видите? Не могла его обойти вниманием, потому что он еще тут водохлеб. Я ему сюда вниз подливаю водички. Все, никак не решусь его пересадить. У него эта заколочка прям в тон глазкам. Это мой красавчик Хутуюки. Хутуюки. Такой красивый. Доцветает, девчонки, уже пилорик мой. Очень интересный. Смотрите, какой забавный. И думаете, это все? Нет. Вот еще одна веточка. Там парочку бутонов. Лемоша думает, что я с ней разговариваю, и она чирикает. Так, девочки, я тут ставлю на место стул и покажу вам. Все нормально. Прошло время. Все живы, здоровы. Адаптировались. Рыбки мои. Надо, вон, видите, вон задняя стенка, вот такой налет. И уже таблетку ложу от этих всех налетов. Сейчас покажу вам какую. Вот эту, альгизит. Прям в грунт зарываю. И все равно вот этот надо почухать. Они сегодня утречком покушали. Вот у меня только синенькая одна рыбка. Мне хочется больше синеньких. Но пока не продают синенькие. Только вот такие всякие
малиновые и зеленые. Когда-то была и желтенькая. Здоровски. Люблю вот эту такую пестроту. Так, девчонки, что вам хотела еще показать? Сейчас я хутуюки вот так вот поставлю здесь. Классная, да? Замечательная. Просто супер. Вот она потихонечку открывает цветочки. Но вот посмотрите, как она их открывает. В разные стороны. Хотя странно, цветонос не кручу, а этот вот один цветочек развернулся как-то в бок. Непонятно. Блин, удивляет меня мой Биг Бэнг. Смотрите, у него цветение сейчас на большее количество бутонов, чем это было в зимнем цветении, казалось бы. Не знаю, с чего такая ласка. Вот такой, смотрите, девочки. Разошелся на столько бутонов. Тимоша, иди сполоснись. Иди покупайся, иди. Я тебе ванночку поставила. Ты купалась? Сейчас я посмотрю, если здесь есть брызги. Ага, она купалась. Ты покупалась? Довольная? Сейчас уже мало яблок. И в Таврии купили такие, знаете, маленькие яблочки. Она очень любит яблоки. Когда яблоки заканчиваются, Лимуша прям грустит. А купили вчера, дала кусочек. Она довольная. Так, это моя в керамзите красота. Тоже вот растит вот такой вот цветонос, но он пошел туда, в окно. В окно пошел. Ну, потом будем разворачивать. Вижу, у нее там еще влажно. Видите, не поливаю, значит. Это просто белое. Так, кто у нас тут еще цветет? Так, этого мы с вами посмотрели. У него тут, знаете что? У него здесь вот такая вот... Так, это я тут минерал купила. Добавила туда капельку, прям в минералку добавила капельку эфирного масла апельсина. И так вкусно получилось. Балдела. Смотрите, сколько корней здесь у этого красавца пилора. Этот лист он продырявил. Видите, вот корни вышли. Продырявил. И лист этот... Я говорю, блин, и так немного листьев. Он что-то жадный на листья. Корней массу нарастил, а листьев мало. Ну, вот так вот он цветет. Не по многу пока. Ну, вот такой вот интересненький. Я думала, будет бабочка. Ну, получилось, что получилось. Ну, сколько было? Раз, два, три, четыре, пять. 5 бутончиков было в предыдущем цветении. Вот один дорастил. Спасибо. Ну, это любимчик моих домашних. Сезам. Он вообще такой мощный, девочки, смотрите. Там корней уже в горшке масса. Тоже вижу, вот он давно уже лист этот поджелтел. Уже, наверное, пару месяцев. Вот потихоньку он у него... Ну, я пока не снимаю. Наверное, боюсь что-то нехорошее увидеть. Поэтому не снимаю. Не снимаю лист. У него такая ветка. Смотрите, классная. И тут еще идут бутоны. Вот этот бутон какой-то мне не очень нравится. Не будет ли это какая-то... Знаете, как обычно бывает, доращивают и доращивают каких-то мутантов. Кстати, все может быть. Так, сейчас я его вот так вот раз прикрепила к держателю, уже тяжелый. Это никак не угомонится, просто никак не угомонится. Уже растит обычные стандартные цветочки на краешках. Ну, эта гирлянда просто вообще, мантрю, конечно, вообще. Она здесь уже начала растить корни из шеи, ее пора уже пересаживать. И вот здесь какие-то у нее попытки. Даже не знаю, что это такое у нее. Ну, типа как цветоносы. Но вот здесь вот, кстати, очень похоже на детку, что ли. Там, да, это вот без всяких помазаний. Вот она сама там что-то себе соображает, но оно как стоит без движения. Вот этот, вот с этой почки цветонос дает с мутацией. Видите? Не дает стандартов. И на этом же цветоносе почка выше. Сначала давал с мутацией, а потом пошли стандарты. Представляете? Удивительно. Ну ладно. Так, моя морква здесь приходит в себя. То есть растет. Обожаю смотреть на корни
хорошо кушающей и хорошо пьющей морковки. Так мне нравится. Смотрите, вон как здорово. Этого ж не было. Это вот сейчас, когда она так, я ее не поливала, потом начала поливать. Когда уже корни дошли до низа, туда вниз, вон уже повыходили. И вот она прям... И смотрите, я думала, она уже не будет давать больше корней. Она вот новые корни дает выше. Что этого недостаточно, что ли, ей? Но всегда надо, чтобы она была влажненькая. Мне кажется, она быстро заполнит этот горшок. Ну, посмотрим. Я, конечно, вряд ли буду пересаживать. Подожду, чтобы она, ну, побольше нарастила бульб, чтобы здесь прям вот места не было. Такая прикольная. Но она, конечно, это пиелатум. По картинке он очень красиво цветет. И посмотрим, что будет у нас в жизни. Слушайте, Хазард, конечно, ну лентяйка, прям вообще. Мало того, что цвела там 2 цветочками в зимнем цветении, так сейчас, когда все проснулись, она вообще ничего не хочет давать. Очень странная орхидея. Да, Хазард, очень странная. Ну, корни растит, листья растит, а цвести не хочет. Он даже Биг Бенг и то дает жару. Удивительно. Так, я хочу добраться до своих вант. Мне надо их полить. Ой, ванды, конечно, главное не забыть. Особенно, когда жара. Я их прям... Вот эту я, кстати... Я когда, знаете, эту я недавно поливала, прям хорошо замачивала, но она уже высохла. Я прям бывает, когда, ну, забываю, я по чуть-чуть вот хотя бы, так как у них уже корни там внизу, хотя бы... Смотрите, какие классные корни, девочки. Гляньте, ну это просто сказка. В бутылке. Сказка в бутылке. Я хотя бы чуть-чуть вот так проливаю, чтобы там на дон, ну, сильно увеличила. Чтобы там хотя бы на донышке чуть водички там имелось, она подтянет корешками. Вот видите, вот подтянет. Надо же ей, чтобы была влага. У нас сейчас 35% влажности, маловато. Здесь тоже вот, сейчас прямо у них корневой такой рост активный. И это проснулась вся, вон, смотрите, замечательно. Ну, хоть чуть-чуть. Хоть чуть-чуть вот так вот. Эту, конечно, надо хорошо залить. Ну, хотя бы чуть-чуточку. Так как я спешу, то я так. Ну, их можно залить и оставить на пару часов. Тут еще у меня... Ага, тут у меня вот эти миниатум. Так, стоп. Ты сюда. Баночное хозяйство. Миниатум тоже, наконец-то, вон, видите, корни начал растить. Но его надо прям хорошо залить под самый... Ему я вот так сделаю. Вот. Я его прям полощу и наливаю полную банку. Так, и здесь у меня синяя еще ванда, которую надо обязательно тоже... Ой, не падай, пожалуйста. О, у нее тут тоже все корни раскукли. Я так чувствую, что мы в конце, наверное, лета поедем уже в литровую банку. Немножко ей, да? Чуть-чуть. И прям тут на столе, возможно. А нет, может быть, я и на место поставлю. Видите, сколько новых корней? Так, все, хватит. Вот так вот, даже много. Эту я здесь оставлю, чтобы она у меня под носом была. И пускай помокнет пару часиков, пока я буду ходить по своим делам. Так, а вот эти я чуть-чуть подоливаю и поставлю на место. Ну, конечно, желательно лучше залить и не оставлять вот так вот эти вот. Видите, вот когда-то было холодно, я вот точно так оставила, и видите, что с корнями произошло? Веломен сгнил. Ну, это в холодную погоду. А сейчас, возможно, до вечера она вот это и выпьет. Поэтому я не переживаю и ставлю ее на место. Она сейчас пойдет. Пойдет употреблять. Здесь тоже, вот где вода оставалась, видите, вот там вот корни не ахти. Лучше, конечно, залить до верха. Постояла, чтобы 2 часа. И потом вылить.
Ну, 2-3 можно часа. Если спешите, там 20 минут. Главное, чтобы веломен, чтобы ванда напилась. У меня было, что я вот эти вот ванды, кстати, тоже хорошо пошла расти. Вот эту вообще на ночь. О, здорово. Вот у нее тут вообще такой корневой рост классный. Смотрите, сейчас я вам покажу. Возле окошка лучше видно. Смотрите, сколько. Прям пучкуются корни. Видите? Прям такие почки открываются и начинают расти кончики. Это тоже надо залить. Сегодня без добавок зальем. Просто вот так зальем. Без всяких добавок. Тут не посуды немного, но есть. Вот так вот. Сейчас налью. Тоже оставлю, постоит. И там еще одна у меня. Вот это. Вот вам открытые системы. Когда спешишь, совершенно некогда с ними возиться. А в коре ванду содержать, она у меня сгниет. Вот и все. Вот и все. Это уже проверено. Может быть, ну, кстати, у кого хорошая влажность дома, эту я отправлю здесь, на ее место. Пускай стоит и пьет водичку на хорошем освещении, будет хорошо она себя чувствует. Это, может, я сейчас, наверное, полностью налью. В эту долью чуть-чуть. У нас странные эти корни свои растит в гармошку. У меня тут уже снадобье закончилось. Так, стоп. Стоп. Стоп, потому что уже сильно много. Ну, вот так я и налью. Даже надо меньше, чтобы вот эта шея не замокала. Да? Вот так. И вот пускай она здесь стоит на своем месте. И я надеюсь, что я вечером вспомню и вылью. Вот пошел веломен уже темнеть. У меня здесь вроде как политые орхидеи. Здесь так себе вот эту полку надо поливать. Отцвела моя красавица неофинетия. Так пахло, ароматило. Вон остались штурпачки от цветоносов. Ну, так понимаю, что надо ждать следующего года. Надо ее тоже уже поливать. Мох даже уже просох. Так хорошо, когда сейчас летом водичка в кране не холодная. Все любят душ. Это я включила воду фильтрованную. Ну, достаточно будет столько? Даже более чем. Даже слишком. Сейчас солью. Надо. Это я слишком бахнула. Сейчас вот мох намочу. Вот так чуть-чуть оставлю. Мох подтянет. Все, неофинетия будет себя хорошо чувствовать. Такая вот. Веселый такой кустик, класс. Так, еще цветет вот эта красота. 2 бутона раскрылись на этой Gold Baby, или как она, Golden Baby. Здесь у меня 3 бутона нарастила бабочка. Сейчас я вам покажу, какая. Что, мы не развернемся? Мы не развернемся? Да, вы знакомы с ней. Вот такая. Чиалинг. Как она называется? Не помню. И бирку не знаю, куда там всунула. Смотрите, какая классная, да? Она такая крупноцвет. Я думала, она уже цвела, все. Нет, она решила продолжить цветение. И сейчас многие продолжают цветение. Вот здесь Champion Lighting, смотрите, 4 бутона дает. Не жадный. Champion Lighting? Или кто это? Ну, вроде он. И так развернул. Прикольно. Да, Champion Lighting. Ох, какие корнища. Гляньте. Ох, какой молодец. Ох, какой молодец. Молодец. Было время, что я прям переживала. Он так цвел без конца. Гляньте, как он цветонос дал.
сам сделал арочку. Потеряла Каринку его. Ну, скоро буду пересаживать его тоже. Думаю, что он заслуживает, этот красавец. Да что ж такое? Не падаешь. Лишняя Каринка, что ли? Это самое заслуживает большего. А как он стоял? Ёпки. Ну вы такое видели? Она явно там лишняя. Он, наверное, так стоял, туда повернут, да? Что-то я уже совсем не запомнила. Да, вот так. Не пойми, как они стояли, теперь попробую. Только орхидею тронешь. Так, наверное, да. Только ее тронешь. Они к лампе развернулись. Так. Ну ладно, цвети. Я сегодня, кстати, посмотрела, что надо поливать уже мою парфюмерную фабрику. А Дорион мой уже сухой-сухой. Сегодня вечером возьмусь за этот стеллаж. Обожаю вот аромат вот этой красоты. Сегодня сидела, пила утром кофе здесь и думаю, что-то так пахнет. А это вот эта красота пахнет. Вообще невероятная, невероятная. Вот тут обрезаны у меня 2 цветоноса старых. И вот этот новый, который она вырастила, прям такой. Она восковая такая, богатая. Кстати, нашла недавно при поливе, что там был цветонос у черри-бом. О, он так уже вырос. Смотрите, девочки и мальчики. Такой уже большой стал. Но она, по-моему, не доращивает ничего. Нет, вот как было 4 бутона, так она его столько много месяцев держит. Ну вот, начала второй цветонос растить. Так что вот так. Здесь листики растут. Вот листик. Вот листик. Вот здесь, кстати, не раскрылся листик. Надо, говорят, взять, намочить палец водой, да, девочки? А ну давайте попробуем сделать этот фокус-покус. Вот лист. Не раскрывшийся. Вот. Я, кстати, что-то и не обращала внимания, что у меня тут такой трабл. Это у нас кто? Шелериана Сама. Она у меня так тут просто, видно, недавно прибывшая. И вот у нее вот такой вот интересный патологический случай. И надо якобы намочить палец и вот так провести мокрым пальцем. А ну. Ну. И чё? Может, 2 пальцами вот так провести. Офигеть. Сори за мой французский. Прям как бабочка. Какой ты красивый. Супер. Класс. Все. Запомнили? Мастер-класс от нас. Мастер-класс от нас. Все. Теперь она будет его расправлять, и будет легче. Так, а что там по цветочкам? Не понял. Ничего себе, сюрприз. Цветонос. Вот это класс. Знаете, кто это? Это Шелериана, моя любовь, MSH. Вау. Спасибо, родная. Ты уже 2-й раз будешь цвести. Какая ты молодец. Ой, супер. Так, смотрите, тут у меня парфюмерка бабочка тоже. Слушайте, я тут что, давно не была? Я ж недавно была здесь. Ну да, они еще толком не просохли. Кстати, тут у меня, вот смотрите, с таким красивым уже корнем детка от моей Леодору, которую я в начале видео только что вам показывала. Кто-то сюда досмотрел. Кто-то сюда досмотрел, увидел вот этот вот фокус-покус. Ставьте лайк, пишите: Анюта, мы с тобой. Вот это вот, кстати, Леодора, которую девочка у меня забронировала. Ну как, она написала, что за мной оставьте. И там еще корень был, это только вот где-то, вот только тут появился, когда я ей показывала фотографию.
И что-то девочка... Вот тут еще один растет. Вот он. Скажи, мамочка, вы где? Она хотела приобрести у меня эту красоту. Детка от моей вот той большущей лопушистой шалериан, ой, этой, господи, Леодора. И что-то вот я потеряла связь с девочкой. Девочка, откликнись. Мамочка, откликнитесь. Откликнитесь. Дитё вас ждет. Пока тепленько, можно переправить. Потом, когда холодно, ну, уже придется паковаться. Так, здесь везде корешки растут. Ну, вот этот цветонос меня порадовал. Так, никому не надо больше листик раскрыть. Все нормально. Такие корни у них смешные, плоские, да, девчонки? Прикольные, да? Тут тоже надо будет уже скоро полив организовывать, потому что вижу... Да, тебе сегодня повезло. У тебя сегодня был душ. Видите, как она открывается? Обалдеть. Вот так. Так, мое последнее приобретение. Это шалериана Silver Leaf. Ну вот. Понадобился ей строительный материал. Наверное, вот для этого корня, скорее всего. И для роста листика. Видите, корень пошел. И вот она, листик нижний. Ну, видно, срок жизни его иссек. Так что вот так. Столько много интересностей у нас. Вот здесь я вижу Stone Dance, цветоносик. А вы знаете, кто у нас собрался цвести? Неизвестный товарищ, который приехал в декабре 22 года. 22 или 23-го? 23-го, наверное, не 20, или 23-го. Соня номер 5, который мы абсолютно... Кто-то из мутантиков. И вот впервые у него будет цветение. И мы узнаем, кто это. Здесь мой собрался цвести красавчик. Ой. Горизонт. Любимчик. Вот один цветонос, вот ответвление. Короче, тут такое делается, мама дорогая. Вот здесь был вот этот мастерпис, тоже собрался цвести. А что там мои дети в бутылке? Девочки, начала за одну, и уже смотрю, что уже скоро полчаса. Все, сейчас буду выключаться. Мои дети растут. И причем вторая деть в бутылке, она растет, позже появилась, но растет активнее, чем та, которая появилась первая. Вот та, которая, вот видите, справа, это она первая появилась. Мы охали-ахали, а потом как погнала вторая деть. Это Биглип Валли. Но пока корней нет. Я так понимаю, что уже через полгода, наверное, листья выйдут вверх. Удивительное рядом. Ладно, не будем мешать. Поставим, как было. Такой красивый новый лист у виолацеи. Это виолацея? Да, виолацея Ред. Ну вот она как-то дала 2 бутона. Сейчас лист растит. Но что-то он такой, не сильно большой. Меньше предыдущего. Корни вроде нормальные. Ну, что-то она нудьгует. Что-то она тут задумала. Что тут? Кто у меня тут? А, вот впервые хочет зацвести Auckland Beauty. Тоже не знаю, как цветет. Вот у него цветонос. Сидит в камнях. В гидропонике. В общем, вот так, ребята. Так, у кого тут еще цветонос есть новый? Нету. 2 старых. Ой, уже не... Ну, еще вроде как политые, но уже легенькие. Так. Все просмотрела. Этот стеллаж я недавно поливала. Тут у меня, знаете, кто разошелся не на шутку? Такой цветонос. Ой, девчонки, сейчас я вам скажу. Такой классный орхидей. Я забыла, как его звать.
О-о-о-о-о. Я тебя подписывала. Я постоянно его забываю название. А он такой красивый. Я тебя не подписала? Когда я тебя подпишу? У него такие классные корни. Еще от садовника субстрат. И горшок от садовника. Он, который любит прям цвести. И вот так вот, видите, как он свои цветоносы разветвляет, разголуджие. Он получается... Как тебе звать? Ну, он красивый. Нежно-фиолетовый с оранжевой губой. Напишите в комментариях. Все. Вот, блин. Надо обязательно подписать. Вот он решил меня порадовать еще и летним цветением. Молодец. Молодец. Видите, вот 18 ватт, 4000 кельвинов. Это я отвечаю на вопрос, кто спрашивает, какие у меня лампы. И вот они, смотрите, и растут. Конечно, у меня не такие кусты прям с большим количеством листьев, но цветут они здесь с удовольствием. Это моя гигантея. Гигантеи, конечно, девочки, у меня их 2. Очень тяжело с ними. Ой, цветонос. Тоже вижу цветонос. Даже не буду спрашивать, кто ты, но есть цветонос. Тут листик вышел. Ну, классно мы расщелкнули тот листик, да? Вообще замечательно. Мне понравилось. Так, ну а ты давай, адаптируйся. Адаптируйся, на 15 апреля приехала. Давай, адаптируйся. Она здесь у меня на этой wedding dress. Тут вот дружит с ней. Wedding dress это тоже кадр. 3 листика и сидит. Ну, посмотрим. Вообще вот так, друзья. Здесь сохнет цветонос. Надо обрезать, а почка... Даже я не обрезала. Обычно, когда обрежешь, да, оживает почка. Я ничего не делала. Сам начал сохнуть. И сам же решил дальше цвести. Ты кто? Ну, это кто-то... Кто это вообще? Ой, там прилипло. Все. Это вот эта зебра биглип маленький, симпатичный такой. Да. Да, он благодарный, классный. Ой, все, друзья мои. Димоша вам скажет хорошего дня, хороших вам солнечных погод, летнего настроения. Кстати, помните нашу пересадку? Анюту Тайсуку мы пересаживали. Девочки, нормально. Сколько уже прошло? Немало. Ну, как бы не вижу я там пока никаких ростовых процессов, потому что она цветет. Но ни одного цветочка не скинула. Прекрасно. Сидит себе в камешках, не вредничает. Я смотрю, пока вот редко поливаю, но не сгнили, не высохли. Все в порядке. Банка пока зашла. Там немножко мха осталось, но вообще нормально. Вот видно, что уже шарики сверху просыхают, внизу еще влажные. В общем, все хорошо. Я думала, скинет цветение, разозлится, а мы же там так ковырялись в корнях. Нет, все прекрасно. Все хорошо. Прекрасная маркиза. Красота, да? Так вот. Ловите от меня вам букет летних орхидей. Все, обнимашки, до встречи в комментариях. Пишите свои интересные там случаи, какие-то наблюдения за орхидеями в комментариях. Мы все придем, почитаем. Это же здорово. Делитесь, не стесняйтесь. Пока-пока.